оно живое подтверждение слов замечательного большевика Сергея Мироновича Кирова. Позади сибирская зима. Сад стойко перенес невзгоды студеной зимы. Гнуто под тяжелыми плодами яблони. Сибирские ранятки дали хороший урожай. Хорошо уродилась и ранятка пурпуровая. Создатель этого сорта, садовод Никифоров, видимо, не зря назвал его своим любимцем. Он так и назван, этот первоклассный по вкусовым качествам сорт, любимец Никифорова. У этого сорта яблок гордое название – непобедимая греля. Яблоки непобедимая греля – великолепный материал для переработки. Здесь налажено производство варенья, повидлы, пастилы, джема. Высокосортные плоды дали стелящиеся деревья, перезимовавшие под снегом. Раньше всех созревают ароматные яблоки «Белый налив». А вот знаменитый русский сорт «Антоновка», «Мичуринская Антоновка». Превосходная по вкусу бальфлер-китайка Мичурина. Плоды высокого класса пепин шафранный. Этот сорт в течение продолжительного времени сохраняет свежесть и аромат. На протяжении почти года пепин шафранный хранит вкус только что сорванного плода. Великая сталинская пятилетка поставила перед садоводами задачу восстановить и расширить площадь садов. Могли ли в этих местах мечтать о промышленном саде площадью в 250 гектар? Вот они, плоды этого сада, посаженного и взлелеянного сибирскими энтузиастами-инноваторами. Опыт кузнецких металлургов, создавших сад, становится всеобщим достоянием. Он помогает развитию садоводства вокруг крупнейшего промышленного центра Сибири, города Сталинска. Десятки тысяч саженцев получают колхозные и совхозные садоводы. В совхозе «Сталинец» заложен плодовый сад на 36 гектарах. Такой же сад растет в совхозе Куйбышева. Сад металлургов стал образцом для сибирских садоводов. Зеленые лужайки сада, его живописные уголки, прохладные тенистые аллеи. Можно ли найти лучшее место для отдыха? Отдыхают лучшие люди Кузнецкого металлургического комбината, советские металлурги, досрочно выполняющие планы новой сталинской пятилетки.
Вместе с заводом строится и растет город Сталинск. Как не вяжется со старым представлением о промышленном центре светлый облик социалистического города. Питомник сада металлургов внес свой ценный вклад в строительство города. Труды зодчих и садоводов сливаются воедино. Молодой город одевается в зелень. Прямые широкие улицы украшают зеленые массивы. Прекрасно спланированы новые городские сады, весело журчат фонтаны. Шумят листвой деревья, ровесники молодого города. Каждым годом утверждается владычество зелени на огромной территории завода. Заботливые садоводы выращивают здесь благоухающие цветы. Народ-победитель умеет создавать и ценить богатство и красоту жизни. За 15 лет здесь выросли прекрасные сады, зреют яблоки, сочные сливы, золотистые груши, налитые вишни, названные красой севера. И снова возникают в памяти слова поэта Владимира Маяковского, который оценил и воспел могучую творческую силу трудолюбивых и талантливых советских людей. Я знаю, город будет, я знаю, саду цвесть, когда такие люди в стране советской есть.